Статья 71 Конституции Украины гарантирует избирателям свободное волеизъявление во время выборов органов государственной власти и органов местного самоуправления. Начну с того, что офис уполномоченного не, не, не упомянут в законе о выборах соответственно, не может принимать активное участие в избирательном процессе. Он не есть субъектом избирательного процесса. При этом Естественно, полномоченный должен следить за реализацией прав граждан, которые, э, которые, э, которые э, гарантированы э, в Конституции. Выход из этой ситуации мы нашли в вот взаимодействии с общественными организациями, которые имеют право принимать участие в избирательном процессе в качестве наблюдателя. В данном случае э, мы э, воспользовались рекомендацией э, международных правозащитных организации Freedom House потом из своих отчетов на экономике выборов, Freedom House э, рекомендовал Украине создать э, некий независимый орган, который бы имел право мониторить избирательный процесс и активно реагировать на те или иные появления нарушения. При этом это должна была быть государственная институция. Мы подумали, как совместить государственную и независимую институцию. И пришли к тому, что, очевидно, вот. Это, это как раз и есть наш офис уполномоченного, который является государственной институцией, но и не является сказать, частью системы органов государственной власти. И, соответственно, наша обязанность воспользоваться такой рекомендацией и принять участие в мониторинге избирательного процесса. При уполномоченном действует консультативный совет. Это ну, такой себе парламент возможно, даже настоящий парламент, состоящий из известных правозащитников, представителей гражданского общества, которые не только советуют уполномоченному, что и как делать, но также и дают какие-то практические рекомендации и настаивают на их выполнении и на методике выполнения. Одной из рекомендаций, которые были даны уполномоченному на камере выборов, это проявить пристальный интерес к избирательному процессу, и, соответственно, назначить специального представителя как лица Мусина, который бы отвечал за направление на направление выборов. Таким представителем в свое время стал я, но прекрасно понимаю, что один в поле не воин. Мы решили создать гражданский комитет по мониторингу реализации активного избирательного права граждан и пригласили представителей э, МВО, которые э, как раз активно э, реализовывали программы, направленные на мониторинг избирательного процесса. И мне приятно в зале присутствует э, Наташа Зуба, э, это представитель Альянса э, Альянс Майдан, э, Майдан Мониторинг. Э, собственно говоря, э, взаимодействие офиса полномочий в процессе мониторинга избирательного процесса с этой организацией стало, наверное, модельным э, для развития наших взаимоотношений с гражданским обществом Бельгии.